день! Сегодня я хочу затронуть такую тему, как вязание изнаночной стороной. Речь пойдет, конечно, о вязании крючком. При вязании спицами есть свои нюансы. Я в детстве, например, видела, как мама вязала различную одежду спицами, и я часто слышала о лицевых и изнаночных петлях. Конечно, при вязании, например, свитера или носков имеет значение, где какая сторона. Лицевая сторона всегда более аккуратная, а узелки, швы или хвостики всегда остаются и прячутся со стороны изнанки. Я же хочу поговорить именно о вязании игрушек или кукол. То есть вязании, при котором все узелки и кончики прячутся внутрь. Почему тогда правильным считается именно вязание лицевой стороной? Ведь кончики и швы можно точно так же спрятать внутрь и при вязании изнанкой. Ко мне часто обращаются люди, которые вяжут по моим мастер-классам с вопросом: а как это изнанкой? Мне тоже больше нравится изнанка на куклах, но я не знаю, как правильно это сделать. И даже был такой вопрос: разве крючком можно связать изнанкой? Именно поэтому я хочу рассказать тонкости, которые, на мой взгляд, необходимо знать, чтобы вязать изнанкой. Я встречала в других мастер-классах по вязанию игрушек такую фразу, написанную, как правило, еще большими буквами: «Вяжите правильно». И дальше написано, что правильно – это именно лицевая, а изнанка – это неправильно, ее нужно спрятать внутрь. Так можно считать, исходя из названия: лицевая и изнаночная. То есть лицевая должна быть обращена к лицу. Но почему не может быть обращена к лицу изнаночная, если на ней нет швов, узелков, кончиков, а само изделие при этом выглядит опрятнее и аккуратнее? Как правило, когда человек только учится вязать, он вяжет, конечно, лицевой, и в этом нет ничего плохого. Действительно, игрушки, мишки, зайки и так далее выглядят красиво при вязании лицевой. Но взять, например, любую пряжу с ворсом, например, травка или любая другая. Попробуйте связать игрушку лицевой стороной. Весь ворс у вас останется внутри. И часто возникают вопросы: а как тогда связать игрушку такой пряжей? Ведь изнанка – это неправильно. Но почему неправильно? При вязании такой пряжи вообще никто никогда не узнает, какой стороной вы вязали. Из-за ворса не видно, какой рисунок получается, изнанка это или лицевая. Но все равно многие мучаются, вяжут лицевой и тратят свои нервы и время, пытаясь потом вытянуть весь ворс на лицевую сторону. Мне кажется, это потому, что во многих журналах, статьях в интернете или в обучающих видеоуроках нам постоянно говорят: изнанка – это неправильно. Прежде чем увлечься вязанием кукол, я связала очень много игрушек. И, конечно, как и все, я вязала лицевой и не знала проблем. И мои первые куклы тоже были связаны лицевой. Но с каждым разом мне все больше не нравились галочки на лице кукол. И вопреки общественному мнению я начала вязать изнанкой, и нигде это не указывало, чтобы не услышать в свой адрес какое-то неодобрение или что я что-то делаю неправильно. Но потом я стала рассматривать кукол у других мастериц и увидела: большинство точно так же вяжут кукол изнанкой. В чем же отличается вязание изнанкой и лицевой? Как же научиться вязать изнанкой, умея вязать лицевой стороной? Для примера я связала полшарика, и на нем видно: это лицевая сторона, на нем характерные такие галочки видны. Это изнанка, на ней видны характерные такие полосочки. Многие боятся даже одного слова изнанка и считают, что им придется вязать назад или вообще левой рукой. На самом деле все просто. Вы держите вязание, как обычно, за то место, где сейчас находится крючок, и вставляете крючок в следующую петельку. Вытягиваете нить и провязываете столбик без накида. Так происходит вязание лицевой стороной. Сейчас я выверну изделие. При этом я держу изделие в том же месте. Для меня, для моего большого пальца, ничего не поменялось.
я точно так же ввожу крючок в следующую петлю, вытягиваю нить и провязываю столбик без накида. То есть для моих движений не поменялось ничего. Чтобы провязать столбик без накида, я делаю точно такие же действия. Вывернем обратно. Видите, для моих пальцев и крючка не поменялось ничего. Поменялось только то, что само изделие теперь находится второй край с другой стороны. В чем отличие вязания изнанки от лицевой? При вязании лицевой вы вяжете по часовой стрелке. При вязании изнанкой вы вяжете против часовой стрелки. При вязании лицевой крючок вводится в петлю снаружи, внутрь. При вязании изнанкой крючок вводится изнутри наружу. И чисто визуально меняется момент, что вязание проходит не по ближней к глазам стеночке, а по задней стеночке изделия. Все, больше отличий никаких нету. При этом полотно при вязании изнанкой получается более ровное. У него нет таких явно выпуклых частей, как при вязании лицевой стороной. Даже если так провести пальцем, то чувствуются такие бугорки, ряды, они выпуклые. Я искала в интернете те, кто пишут про то, что изнанка это неправильно. И я пыталась найти хоть какие-то причины, но почему неправильно. И я нашла две причины. Первое. При вязании лицевой стороной кончик начальный остается внутри вязания. При вязании изнанкой кончик остается снаружи. Но эта проблема решается легко. Я вообще ввязываю, неважно как я вяжу, лицевой или изнанкой, я ввязываю в первый ряд вязания этот кончик, и он у меня не торчит вообще. Сейчас я его специально оставила. Либо, если вы его не ввязываете, мы делаем что? Просто убираем его на другую сторону, протягиваем, и вот он уже находится внутри, и мы вяжем изнанкой. И вторая проблема, на мой взгляд, более серьезная, это убавки. Дело в том, что когда мы провязываем с лицевой стороны обычную убавку, захватывая нить, снова захватывая нить и через все 3 петли продеваем, то с лицевой стороны это не отличается петля особо от столбиков. А вот с изнанки, к сожалению, портится совсем рисунок. Здесь появляются лишние вот эти петельки, которые очень заметны. К тому же они будут более выпуклые, и в итоге в этом месте будет видно, что здесь убавка. Поэтому существует два способа решения этой проблемы. Первый способ — это связать убавку, просто пропустив петлю. То есть я пропускаю следующую петлю и через одну я провязываю столбик. Но при вязании игрушек, например, здесь получается такое отверстие. И, например, особенно при завершении вязания, когда мы идем на убавки по кругу, и убавок у нас в ряду много, то через эти отверстия потом может просвечивать наполнитель, и вообще выглядит не очень аккуратно. Хотя на куклах я таким способом пользуюсь в невидимых местах, например, на каких-то складках, при соединении рук, ног, там, где это будет не видно. Но чтобы сделать вязание более опрятным и незаметные убавки, можно вязать
так называемые невидимые убавки. При вязании лицевой это делается так. Вводится крючок только за одну переднюю стенку следующей петли. Вторая стеночка остается не провязанной. И сразу крючок вводим в следующую петлю также за одну стеночку. Захватываем нить, продеваем через 2 эти петли и провязываем обычный столбик. Этот способ хорош тем, что здесь не останется никаких отверстий, через которые потом может просвечивать что-то. И эта убавка выглядит аккуратно, лучше, чем обычная убавка. С другой стороны, эта убавка выглядит очень плохо, потому что здесь остаются непровязанные стенки. И, конечно, вязать так, если вы собираетесь потом выворачивать свое изделие, нельзя. Как же связать невидимую убавку на изнаночной стороне? Точно так же. Нам нужно захватить 2 стеночки 2 следующих петель, тоже которые наружные, чтобы 2 стеночки другие остались внутри и были не видны. Но здесь наоборот, вторая петелька как бы входит в первую, и мы не можем захватить вот эту петельку, потом вот эту петельку, она нам просто не дастся. И здесь получится такой узел, даже если вы и сможете это сделать. Поэтому мы вводим крючок сначала за одну стенку второй петли, придерживаем его, вводим в одну стеночку первой от крючка петли и тогда уже выводим нить и провязываем столбик. Здесь наоборот, на лицевой стороне остаются 2 стеночки, но мы-то вяжем изнанкой. Смотрим, как на изнанке. На изнанке они тоже почти незаметны, эти убавки. При провязывании дальше, например, столбиков, в этом месте будет практически не видно, что здесь была убавка. Это все минусы, которые я смогла найти и с которыми сталкивалась сама при вязании изнанкой. Больше причин не вязать изнанкой я не вижу. И, как видите, причины эти легко устраняются. И теперь хочу наглядно показать, как же выглядят куклы при вязании лицевой и изнаночной стороной. Смотрите, какая разница. Эта кукла связана изнанкой. Как видите, у нее есть вот эти полосочки, да, характерные для изнанки. Но при этом полотно, оно ровное практически. Нет никаких выпуклостей. И смотрите, как выглядит кукла, связанная лицевой. На ощупь она как бугорками. Если даже сбоку посмотреть, смотрите, видно, да, что каждый ряд это как бугорок. И, конечно, на ощупь не очень приятно получается. И, к сожалению, вот где у меня, например, прибавки на животе, они почему-то видны гораздо больше, чем при вязании изнанкой. Там они практически и на ощупь незаметные, и не так выделяются. Здесь они очень заметны. Это касается именно вязания мелких игрушек, кукол, там, где крючок значительно меньше рекомендуемого и вязание плотное.
увы, получается не очень приятно ни на ощупь, ни на взгляд. К тому же, посмотрите на лицо куклы. Она вся в полосочках. И вот эти галочки, на мой взгляд, портят общий образ. И посмотрите, как здесь. Галочек нет, полосочек нет. Вязание более ровное, на ощупь, но вообще гладкое. К тому же затрудняется оформление лица. Приходится брови, например, рисовать строго по вот этой полосочке, по ряду. Если бы они мне нужны были наискосок как-то, то у меня бы возникла проблема, потому что кисточка бы все время проваливалась, она то вверх, то вниз, то вверх, то вниз, то вверх, то вниз. И в итоге линия прямая не получится, получится такая волна. При, например, рисовании ресничек у меня тоже возникла эта проблема, потому что пришлось подстраиваться под структуру, ну, так скажем, кожи куклы. И рисовать не там, где мне надо, а там, где нету дырочек, вот этих переходов между выпуклыми рядами. В любом случае, конечно, решать вам, как вы будете вязать. При вязании игрушек можно ничего не менять, но если вы, например, вяжете кукол, то я бы рекомендовала пересмотреть все-таки способ и вязать изнанкой. Это все на сегодня. Ставьте лайк, если было полезно, и пока!